чай на поплавок, смотрим. Эх, буду рыбачить на линь-карась. Попробую поймать линя. Удочка будет у меня маховая, без катушки, 4 метра. Такая. Да, не знаю, видно, не видно, но глубина тут небольшая, поплавок лежит. Рыбка плещется. Надо воды добавить. Слишком сухая. Начнем рыбалку с двух опарышей. Посмотрим, что там пришло на точку или нет. Аль, надо подождать. Красноперка. Пришла красноперка. Она напала красноперка. Залетел к нам на огонек.
он бесится.
такой скромненький улов. Думаю, для поплавка нормально. Вот такой скромненький улов. Думаю, для поплавка нормально.